Анна Старостина. Пылесос. Пылесос был могучий, силен, словно слон. Этой силой он очень гордился. Но вчера, убираясь под пуфиком, он полосатым носком подавился. Он рычал, задыхаясь утробно и зло: «Дайте воздуха срочно глоток!» Сколько грязи я вынес, но не повезло. Мне попался китайский носок. Моя глотка заткнута, сгорает мотор, погибаю я, чувствую сам. И в глазке индикатора вечный укор полосатым китайским носкам. Мой хозяин успел, мановением руки обесточил и жизнь мою спас. Но с тех пор я, друзья, ненавижу носки. Их китайский в полоску раскрас.